Сегодня приятно, что вот в такой знаменательный исторический день вот этот подарок, это символический подарок, это визитная карточка Узбекистана, что она в таком прекрасном месте. Я благодарен руководству Организации Объединенных Наций, что именно выделило вот такое место и здесь. Здесь очень много, и прямо над ним написано «Совет Безопасности». Мы, конечно, будем... Это наши планы на будущее. Я думаю, каждый, кто увидит этот наш подарок, он, конечно, будет, я очень, и мы надеемся, что они будут стремиться узнать об истории нашего Узбекистана, о народе Узбекистана, о развитии Узбекистана. И, конечно, о жемчужине. Когда мы говорим «Великий шелковый путь», мы когда говорим историю, без Самарканда нельзя говорить о шелковом пути. И вот в связи с этим, вот такой подарок, это ручное, это искусство тех мастеров Узбекистана, которые они сами искренне сделали, чтобы это было, оставалось навсегда в стенах Организации Объединенных Наций. Я еще раз с этим замечательным историческим днем всех вас и себя, и всех нашей делегации тоже поздравляю. Я всем здесь присутствующим, уважаемым гостям, представителям других республик, всех-всех, кто сегодня вместе с нами, вот такую нашу радость вместе с нами участвует, я выражаю свою благодарность. Катта рахмат, большое вам спасибо. This is indeed, I'm very pleased that this is indeed a historical day for us, this is a symbolical day for us. Because of the fact that here on the placement, here the decoration placement, the business card of Uzbekistan, in this regard, I'd like to thank indeed the leadership of the United Nations that this is for choosing this very place just above the next to the National Security Council. In this regard, this is our plans for the future. And this is about the very intention of showcasing the history, showcasing the history of Uzbekistan, about the people, about the development strategy that is available right now in Uzbekistan. This is indeed the demonstration of all factors to others who are going to be visiting the United Nations headquarters. When we're speaking about the Silk Road, indeed, it's impossible to imagine the Silk Road without the Samarkand. Therefore, indeed, this is a place, this is an architectural model of Samarkand will remind about the Silk Road. And this, indeed, the work of art of Uzbekistan, skillful workers and masters. Well, I do congratulate the United Nations leadership, myself, and all our all guests that are visiting this place with this historical day. Well, thank you very much indeed once again. Mr. President, colleagues, on behalf of the Secretary General and also as the Chairman of the Arts Committee of the United Nations, it's a great honor for us to have you with us today, Mr. President, to unveil this beautiful gift from Uzbekistan to the United Nations. I think there could not be a better symbol of what we are about here at the United Nations than this wonderful square, a square where people meet, where people can talk, where people can discuss, a square that has great historic significance, clearly in Uzbekistan, but also throughout the region. I think it was very influential in terms of Islamic architecture and of urban design far beyond Uzbekistan. And we know that this beautiful square is surrounded by three magnificent madrasa, and here, we are surrounded by three council chambers. As you mentioned, the Security Council, but also the ECOSOC Council and the Trusteeship Council. So a very fitting place to be here, this square at the center of diplomatic discussion in the United Nations. So thank you to the government and people of Uzbekistan for this beautiful gift. And as we pass by it every day, we will be thinking of your generosity and your thoughtfulness in choosing this gift to give to the United Nations a symbol of peace and harmony and discourse. Thank you very much, Mr. President. Thank you.
Господин президент, уважаемые коллеги, от имени... Господин президент, уважаемые коллеги, от имени генерального секретаря и будучи председателем комитета по искусству, хотел бы выразить нашу огромную благодарность правительству, руководству Узбекистана, правительству Узбекистана за этот замечательный, прекрасный подарок, которым был осуществлен в дар Организации Объединенных Наций. Конечно же, это очень весьма символично, что эта площадь в Самарканде олицетворяет именно ту площадь, когда во все времена люди встречаются, во все времена люди общаются между собой, во все времена люди обмениваются мнениями именно в этой площади. И мы всегда считаем, что эта площадь на протяжении всего исторического периода была также очень влиятельным местом в исламской архитектуре, а также в исламской культуре. Вы, как вам известно, эта площадь является олицетворением того, что три великолепных, величественных медресе окружают данную площадь. И, как вы отметили, господин президент, в этом же зале, три основных зала, важных зала тоже окружают. Это же Совет Безопасности, это же ЭКОСОС, это же еще другой совет. В этом отношении, господин президент, это является центром дипломатических обсуждений. И еще раз вновь позвольте поблагодарить руководство, лично вас, господин президент, за этот замечательный подарок. Лично поблагодарить вас за вашу щедрость, которую вы оказали в дар этот подарок. Мы каждый день будем проходить и через этот зал и будем тепло вспоминать о вашем даре в Организации Объединенных Наций. И спасибо очень, еще раз. Я очень хочу, чтобы вы не только смотрели, приезжали. I would like very much so that not only to pass by and look at this Registan place, but also visit Uzbekistan one day. Thank you. I would like to.